Якорь кинь. О, держи его. Куда ты оттуда держишь, Руслан? Сюда на утку зацепи. На утку зацепи, елки-палки. А что ты такой агиный? Ты не можешь догадаться? Сейчас у меня этот... Ну я что делаю? На, держи. Просто ветер такой сильный. Уносит нас. То на губу вынесет, вывезет на хрен мы оттуда потом уйдем. Это что за рыба? Белкой отпускаем сразу. Это мелкий шок посидит. Шок мелкий. Ой, сейчас уйдет. Опа. Мелочь есть. А, ладно. Иди пока туда. Придерживай. Здесь почему-то нету рыбы. А, ветер какой-то сильный такой. Ёлки-палки. Когда уж перестанет, а? Извиняюсь за ветер. Сколько там? Нормально поймали? 5 хвостов хороших, да? Одни эти шубки тут много. Шуб, ну все, дофига. Все, уходи. Рыба такая, железная рыба. Уходи. Щука затем, да, нам нужен? Щука затем, да, нужен? Так. А? Якорь, мы за сейчас же унесет нас. Но все равно. Вдруг унесет. О, щучка такой. Небольшой. Полтора, нифига себе. Кто-то его кусал. Ушел. Не сказал спасибо. Даже спасибо не сказал. Депортировали его. Депортация. Нам только шоку нужен. Ленина или мушка средней крупной. Больше ничего не надо. Попадется луковеньких для себя. Если есть. Больше нету рыбы. Вообще нету, да, лучше. Ну что, дальше пойдем. Все. Мотор подними. Сейчас тебя на этот выкинет.